Амфитеатра выйдет представитель Казахстана. Его зовут Димаш Кудайберген. Он исполнит песню «Опять метель». Музыка Константин Меладзе. Слова Константин Меладзе и Джахан Палыев. Встречайте, Димаш Кудайберген, Казахстан. Закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет опять метель, и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день. Ты меня не ведая, прости, на пороге долго не томись, ведь теперь у нашей повторившейся любви станет сроком давности вся жизнь. Опять метель, сошлись в один короткий день. За тобой, не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановлены кого-то ждет, остановлены кого-то ждет. Димаш Кудайберген, Казахстан. Белавия. Мы соединяем с искусством. Рахмет. Но спасибо большое за теплый прием в Витебск.
Дай вам Бог Будет, здоровья. будет. Дайте поговорить с человеком. Тем более, сейчас мы узнаем, откуда же он черпает вдохновение для столь прекрасного пения. Димаш, ну нам-то ты рассказывал, кто тебе помогает и чем помогает. Скажи, пожалуйста, нашим зрителям, кто и чем тебе помогает в творчестве? Конечно же, родители. Они у меня заслуженные артисты Казахстана. Самые красивые люди на свете, между прочим, для меня. Вот, улыбка матери дает многое. Улыбка матери. А мама Димаша, вы где? Ага. Мама и папа. А вы знаете, вот не садитесь, пожалуйста, не садитесь. Я не знаю, я к вам, наверное, не смогу подойти. Я попрошу, чтобы вам передали микрофон, и вы вот из зала напутствие сыну, который на сцене, завтра же еще один день будет, да, финальный, я передам микрофон, вы уж будьте любезны его потом вернуть обратно. Итак, но одна большая просьба будет. Мама, папа Димаша, сделайте это на казахском языке. Да? На красивом казахском языке. Пожалуйста. Добрый вечер, Витебск. Спасибо за теплый прием. Вам привет из солнечного Казахстана. Пускай мама скажет напутствие. Димаш, сен қазақтың ұлысың. Әрқашанда еліңнің, жұртыңның сенімі мен үмітін ақтау сенің басты міндетің. Біз саған сенеміз, алға биіктен көрін, өзіңе бір жаратқан жар болсын. Спасибо огромное. Самые Спасибо, добрые и самые искренние слова сказала мама. Димаш, скажи нам, что же мама все-таки тебе сказала? Она сказала, чтобы я гордо и доблестно нес это пламя. Самый ответственный момент, между прочим, в моей жизни. Дай вам Бог счастья и всем остальным, конечно же. Ну а теперь переходим к прозе. Это было лирическое отступление. Оценки, Димаш. 10, 10, 10, 10, 9, 10, 10, 10, 10. 89 баллов Димаш Кудайберген, Казахстан. Ну, Димаш, ты видишь. Слов нет вообще. Я в ступоре. Спасибо! Спасибо, Димаш. Дорогие друзья,